Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд і ми будемо говорити про те, якою буде українська економіка після виборів 2012. тисячі дванадцять. Гість нашої студії економіст Густенко. Вітаю вас, пане. Отже, після виборів, власне, всі вже готуються до. Дуже негативних наслідків для економіки, тому що експерти зазначають, що гривня впаде, все рухне, так би мовити. Насправді чого чекати, якщо так реально подивитись на ситуацію? А, ну я думаю, що деякі оцінки такі песимістичні, ну саме менше, просто приувілічений. Я думаю, что многое зависит в следующем году от состояния мировой экономики. Украина экспортно ориентированная экономика, половину ВВП получает за счет экспорта э, своих товаров. И если будет происходить оживление на мировом рынке, то очевидно, что и в экономике Украины будет не так плохо. С другой стороны, стоит или не стоит ожидать оживления экономики э, мировой в следующем году? Я думаю, что есть масса сигналов, свидетельствующих о том, что если начнется оживление мировой экономики, оно начнется во втором полугодии, но точно не в первом. Это чревато тем, что возможно замедление темпов экономического роста. Раз. За счет чего? За счет того, что э, могут ухудшиться позиции наших экспортеров. С другой стороны, мое понимание ситуации состоит в том, что кто бы ни находился у руля власти, я имею в виду, какой бы Кабмин ни был, этот, который сейчас есть, или новый сформированный Кабмин, или этот переформатированный Кабмин, не будет сидеть сложа руки и не сидел сложа руки предыдущие несколько лет или предыдущий год, по крайней мере. То есть падение возможностей для наших экспортеров это плохо, но это не полная катастрофа или не катастрофа. То есть можно пытаться развивать внутренний рынок. Каким образом развивается внутренний рынок? Он будет развиваться двумя основными методами: пытаться стимулировать спрос, опасность стимулирования спроса со стороны населения в краткосрочной перспективе, чревато ростом импорта, соответственно, давлением на гривну, девальвационным давлением на гривну. Это, конечно, опасно. Поэтому надо подкрепить этот растущий спрос реакция со стороны промышленного производства или со стороны реального сектора экономики Украины, которая должна будет последовать не потому, что будет что-то сделано прямо сейчас, а потому что было частично сделано уже в предыдущие месяцы. Uh, сделано было много, но недостаточно. Uh, возможно обеспечить реакцию со стороны внутреннего производителя, это путем улучшения инвестиционного климата в стране, путем улучшения бизнес-климата в стране. То есть предприниматели... Ну, сколько даже... это можно сейчас покращить Я думаю, что сразу в первые месяцы после выборов это сложно будет сделать. Но я думаю, что фундамент был заложен чуть ранее. Если продолжать работать в этом направлении, то реакция последует. Сказать, что будет катастрофа, например, связанная с гривной, то, чем так тоже много пугают, это а, тоже такое сомнительное заверение. Почему? Потому что определенно после выборов, когда страна выйдет из пика политического цикла, особенного желания держать курс э, вообще неизменным, как его держали там последние полтора-два года, но мне кажется, нет. То есть политическая целесообразность, наверное, существует, но с точки зрения экономики это не совсем правильно. Э, Все-таки курс должен быть более гибким. Я думаю, что Национальный банк придет, придет к более гибкой э, курсовой политике, что должно позитивно отразиться на украинских экспортеров и немножко простимулировать их. Э, то есть реакция будет за счет этого. Я думаю, что тем не менее, вот несмотря на любые ухудшения на мир, в мировой экономике, мы вправе с вами ожидать рост в следующем году. Может не такой значительный, как хотелось бы, mm -hmm. но, скажем, на уровне трех процентов рост мне кажется вполне э, нормальным. За счет чего? Э, если говорить секторально, то за счет э, прежде всего сельского хозяйства, э, возможно, за счет машиностроения, потому что Российская Федерация будет показывать темпы экономического роста ниже, чем, может быть, ожидалось в прошлом году от них, я имею в виду в прошлом по отношению к 2013 году. Но, тем не менее, они будут расти, они наш основной потребитель машиностроительной продукции. Ну, Украина сейчас в вважается, вибачте, что я так обрываю, одни из стран, которая в наибольших боргах у мире. Тоже правда. Вот, кстати, хороший момент по поводу долгов. Общий суммарный объем долга Украины и украинского государства, и украинского частного сектора составляет порядка 130 миллиардов долларов. Ну, в грубой оценке это 80 Украинского ВВП. Но не проблема, так сказать, в самом долге. Он большой действительно, но не это представляет особенную угрозу. Основную угрозу представляет то, что этот долг, особенно что касается частного сектора, был краткосрочным. Половина из долгов частного сектора это долги, которые были сделаны на период от полугода до одного года. Они нуждаются в постоянном так называемом рефинансировании. Так вот, от состояния наших кредиторов, вернее, тех, кто давал нам деньги, взаймы, зависит, зависит то, насколько можно обеспечить скажем, там, финансовую стабильность в стране. Есть параметры, которые надо принимать во внимание, ставя макроэкономический прогноз на период после выборов. Это сотрудничество или несотрудничество с Международным валютным фондом. Это монетарная политика как таковая, то, о чем мы говорили, гибкость uh -huh. курса. Что касается инфляции, то явно э, прогнозы, э, связанные с инфляцией там в 50% и больше, которые сейчас появляются в прессе. Ну, да кто на третину прогнозирует, <laughs> что будет инфляция? <laughs> да, ну, то есть это, мне кажется, лишено такой экономической даже логики. На мой взгляд, инфляция, которую мы вправе ожидать в следующем году ну, базовый прогноз, скажем, 7% инфляции, uh -huh. он кажется логичным. А uh, это будет реальная инфляция, uh, или стрима стримана еще? Ну, я думаю, что в условиях Украины она всегда, конечно, сдерживаемая. Почему? Потому что большое количество товаров, которые входят в потребительскую корзину, это административно регулируемые цены. И государство, естественно, будет регулировать их в интересах того, чтобы не дать возможности всплеска инфляции. То, что может повлиять на инфляцию, это, а, мировая ситуация. Мировая ситуация такая, что урожай, который был собран в Украине, достаточно неплохой, он не только украинский, он еще и мировой ко всему же урожай. Украина серьезная экспортер сельскохозяйственной продукции. Если цена на мировом рынке значительная, то нет никаких оснований предположить, что цена на внутреннем украинском рынке на продукты питания не поднимется. Она объективно должна подняться, потому что мы открытая экономика, мы торгуем с миром. Если учесть, что больше половины нашего потребительской корзины это продукты питания, это значит, что часть инфляции мы импортируем извне. Mm -hmm. за счет того, что там цена выше, и наша цена должна будет тоже увеличиться. Я думаю, что э, возможность увеличения, даже незначительное увеличение тарифов, э, может тоже привести к определенному уровню инфляции. Но говорить по поводу какого-то колоссального всплеска инфляции но ну, я бы не стал. Mm -hmm. Я думаю, что следующий год можно смотреть ну, более-менее с уверенностью, какого-то такого... Ужасного катаклизма ну, точно не должно быть. Да, есть турбулентность, да, рынки лихорадят, э, да, сложно бороться за э, деньги на мировых рынках и в плане инвестиций, и в плане кредитов. Uh, да, на деньги міжнародного валютного фонду, кроме України, претендуют куда более сильне, там, скажем, Іспанія, і если наша потребность в кредитах там п'ятнадцять мільярдів доларів Мы, мабуть, ну, краще ведемо перемовини з нами, як домовитися. А взагалі вдасться все таки домовитись з МВФ, щоб абсолютно на нормальних умовах ну твоже то, то вопрос, що значить абсолютно нормальні условия з міжнародними які валютом. ми могли виконати. Ну я думаю, що. А, Это не просто наш интерес договориться с международным валютным фондом. Ну, их того. Тоже и это и их интерес тоже. Они тоже не против были бы получить страну, которая нормально развивается и, кроме всего прочего, страна, которая занимала, должна все-таки пытаться рассчитываться по своим долгам. Угу. Но то что требует от нас международный валютный фонд, это не ничего такого сверхъестественного нет. Они хотят от нас макроэкономической стабильности, которую мы должны и вправе обеспечить. Поэтому еще раз говорю, что кто бы ни находился у руля власти, у него нет никаких там возможностей других, кроме ведения продуманной макроэкономической политики, не популистской политики, а продуманной макроэкономической политики, гибкое курсообразование, правильное формирование инфляции, там, скажем, и регулирование инфляции на уровне, скажем, около 10%, но вряд ли выше этого. Я думаю, что все заинтересованы в том, чтобы стимулировать внутреннее производство, поэтому все заинтересованы в улучшении инвестиций инвестиционного климата в стране. А основные ограничители для инвестиционного климата в стране сейчас это и коррупция, это и судебная система, это и зарегулированность административная бизнеса. Вот если работать сразу по этим нескольким направлениям, то можно и явно улучшить нашу позицию в рейтинге, там, скажем, мирового банка, не на 15 позиций, как произошло в этом году, на позиции 20-30, войти там, или по крайней мере пытаться войти в первую сотню стран. Ну от зараз э, теж кажуть, що банки західні йдуть з України, зокрема, з Кіпру там, з Німеччини. Так правда, щось. банки в, іностранні, входя в Україну, а э, в 6 7-му роках, е, получали колосальні прибутки здесь. 2006, 2007, 2008 года в Украине росло кредитування на 70%, кредитування населення росло більше, чем на 100. процентов в год это колоссальные цифры при том что экономика развивалась ну там скажем 7 процентов в год то есть явно неадекватный был рост по кредитам а, очевидно что банки иностранные когда видели такие возможности для себя они с радостью входили в украинский рынок и получали угу. колоссальные прибыли. конечно для них сейчас проблема теперь э, они работают в условиях экономики где достаточно высокий уровень риска при этом прибыль которую они получают гораздо ниже чем они получали раньше угу. Раньше. Не забывайте, что они заплатили за вход в Украину, то, что называется мультипликатором, когда покупали свои банки здесь платили в 2-3 раза дороже их реальной стоимости. Но эта стоимость уже ими была частично mm -hmm. окуплена mm -hmm. или полностью окуплена, или уже не просто окуплена, а была получена прибыль на эти деньги. Да, Выйти сейчас парижа. и пытаться продать банк за ту же стоимость, в которую они вошли, ну, явно невозможно. Mm -hmm. Поэтому либо они пытаются продолжать работать здесь, либо они пытаются э, дополнительно вливать средства в свои украинские дочки со стороны материнских компаний, откуда-нибудь из Парижа, Франкфурта и Берлина, где ситуация, или Рима, где ситуация тоже не ахти какая хорошая. Поэтому, конечно, любой частный бизнес иностранный должен, особенно банковский, должен для себя решить вопрос, чего они хотят. Они хотят выйти из страны или они пытаются работать в стране, mm -hmm. потому что если они просто выйдут, они потеряют еще больше, чем если они будут пытаться продолжать здесь работать. Поэтому у них-то и альтернативы особенно нету. Ясно, а. понял уже. Давайте, ну, можно про это говорить долго. Давайте продолжим тему банков за вопросом глядача. Ты же про кредиты и то. Здравствуйте, у меня вопрос к вашему гостю. Я слышала, что после выборов снизятся ставки на депозиты. Хотелось бы узнать, это коснется только гривневых депозитов или депозитов, которые в иностранной валюте? Спасибо. Ну, ну я думаю, то ситуация, которую мы будем наблюдать после выборов, она прежде всего, особенно в привязке к депозитам, будет относиться к вопросу тому. А мы вообще верим в то, что ликвидность увеличится в банковской системе. Если мы верим, что она увеличится, что, скорее всего, и должно будет произойти, потому что Национальный банк Украины вряд ли будет э, придерживаться стратегии абсолютной защиты курса, а перейдет все-таки более гибкому курсообразованию, и в эту концепцию вписывается возможность увеличения ликвидности банковского сектора. Если это происходит то особенного дефицита на ресурс не будет. Поэтому ставки снизятся и по гривням, и по долларам одновременно. Uh, с другой стороны надо себе тоже представлять, что uh, в общем-то если вы uh, смотрите на депозитные ставки в Украине, то депозитные ставки на, uh, на гривневые депозиты всегда выше были в Украине, чем на валютные депозиты. Uh -huh. Почему? Потому что во-первых, инфляция по гривне более высокая была традиционно, исключая, наверное, этот год, uh, и uh, по сравнению с долларовыми депозитами раз. А второе, ну, не забывайте, что uh, любой процент связан с риском. Чем более вы высокий процент получает вкладчик, тем больше риск он тоже получает. То есть по, сам по себе процент не идет без э, риска, он всегда идет с риском. Э, считать, что э, не будет, что депозиты, там, скажем, по долларам и гривням выровняются, я бы тоже бы не стал, потому что все-таки э, гривна это не свободно конвертируемая валюта, это так называемая волатильная валюта, поэтому Процент там должен быть выше, чем по uh -huh. депозитам. Тоже правда, что если вы посмотрите уровень так называемой долларизации украинской банковской системы, он всегда был за последние 20 лет, плюс-минус 10 процентов, всегда был на уровне 50%. Половина депозитов в долларах, половина депозитов в гривнах или не в долларах, но uh -huh. в иностранной валюте. А, то, что ли подвижки позитивные а, за последний год, когда выросла доля гривневых депозитов по отношению к долларовым, то есть гривневых больше, чем и депозитов в иностранной валюте. С одной стороны, свидетельствует о достаточно высоком доверии к национальной денежной единице, с другой стороны, характеризует то, что депозитные ставки по гривнам более высокие mm -hmm. на фоне... Относительно макроекономічної стабільності uh -huh. политься гривневый депозит болі вигляд. Ну, зрештою, прогнози не дуже песимістичні, так як я розумію я думаю, після они... виборів. Нічого страшного не буде. Ну я думаю, що вони такі uh -huh. уміряно консервативні, uh -huh. но точно не ні песімістичний. Тобто, ні колапсу в економіці я би, звісно, не кешне ніже. Я вам дякую дуже за ці вам. Спасибо Нагадаю, большое. Нагадаю, гостем студії був економіст Олег Густенко. Залишайтеся з нами. И дивіться нас, телефонуйте з 10 до 11 з понеділка по п'ятницю, адже ми робимо політику зрозумілою.